Расскажите, почему выбираете именно этот двигатель? Ну, у нас, значит, идут две модели, пока серийные на вездеходах, то есть базовая моделька идет с 30-м мотором Longchin, за доп. Ставим 35-й. Соответственно, почему мы их выбираем? Для нас они на сегодняшний момент одни из самых качественных, мы так считаем. Они премистые, хорошо регулируются, надежные, по, значит, гарантийным обязательствам никаких проблем нету. По статистике поломок она настолько малая, что это даже нельзя взять за какой-то критерий оценки снижения качества. То есть для нас это на сегодняшний момент один из топовых двигателей.